Чехословакия. Кто Чехословакия? Ты вроде как оттуда. Вообще-то это российский флаг. Ладно. Есть только одна страна в мире — Чехословакия. Хорошо, на территории Уральских гор, там какая страна была? Или есть? Чехословакия. А вы таблеточки уже сегодня принимали? Нет, тебе продал. Не Продал? помнишь? Нет, это я Да, тебе продала. Я первая халат видимо, надела. не купила. Ты же кот, понимаешь? Ты кот. Значит, у надо тебя не халат интеллекта одеть. уже нету. Тебе надо не халат одеть, а удавку на шею. У тебя уже есть удавка на шее, кстати. Немножко сзади надо подойти и затянуть.